А почему ты не солистка ансамбля «Гулун»? Сейчас, если выпал бы мне такой шанс, я бы отказалась. Тебе попросили уйти? Попросили уйти. Не было чувства поражения, что ты проиграла? Да, были. Чистая прибыль 800 рублей плюс 3 часа ты тратишь. Весь твой бизнес – это твоя идея. Не хотела озвучивать цену. Чтобы открыть свое дело, сумма очень маленькая. Какие качества привлекают в твоем муже? Каждый месяц накапливали на шубу, новую шубу, которой до сих пор у меня нет. Ты провела мероприятие первое в своей жизни, пригласила туда подписчиков, пришли 70 девушек, женщин, и мероприятие было проведено на высоком уровне. Видно было, что ты вложилась, это подарочки, цветы, угощения, и это было все бесплатно за донаты, да? За донаты. Ты получила то, что ожидала? Это для меня было что-то новое, живая первая встреча с подписчиками. Я получила очень много теплых слов. Этого было, по идее, достаточно, потому что встреча была очень полезной для каждого. Каждая девушка ушла из встречи такая вдохновленная, с инсайтами, а потом писали отзывы. Читая отзывы, это было все не зря. В моем случае было так. Но когда мы с тобой разговаривали, ты сказала то, что на следующий день… Чувство двоякое было у меня. Да. Почему у меня было двоякое чувство? Потому что там все равно вложения были, огромные вложения. Я первый раз не хотела озвучивать цену, я хотела, чтобы меня оценили, и сказала встреча за донат. И все по-разному оценили. Кто-то отправил 500 рублей, но это вообще нормально. Сейчас я думаю, это нормально, но после встречи у меня было двоякое чувство. Хотелось как-то закрыться от всего, делать мне такие встречи, вот такие вопросами я задалась, но потом всю ситуацию, вот после твоих слов, и всю ситуацию тоже анализировала, оценила, и встреча была не зря, она была очень полезной, мотивационной, и как-то так. А как часто тебя посещает вот именно чувство вот это утраченной энергии, скажем так, да, правильно, не будем использовать слово потребительство, либо просто любопытство, да, а вот именно утраченной энергии. Правильно ли я создала свое окружение? Вот именно такие мысли. В последнее время, скажу честно, да, потому что сейчас у нас завершается ремонт нашей второй школы. Завтра у нас как раз открытие школы, и просто мы очень много сил и энергии потратили. И просто сейчас, в данное время, я такая уставшая. Потому что все равно, когда ты вкладываешься с душой, все равно очень много сил и энергии требуется. Вот. И до этого у меня особо таких моментов не было. Даже вопросами я не задавалась, почему я это делаю, потому что я знала, для чего это я делаю. Но вчера буквально, да, и сегодня утром я думаю, почему я это делаю, для чего это я делаю. Но нашла ответ, потому что мне нравится, я люблю это дело. И чисто это делается из-за любви к себе, к окружающим. А это не программирование? Нет, нет, нет. Программирование — это когда вот ты должна получить красный диплом. Программирование, когда ты должна, какие-то вот у тебя установки, кто-то сказал так, и ты должна это делать. Я поняла, допустим, даже сегодня, вчера я общалась с людьми, нужными с людьми, да, которые дают мне совет и так далее. И я поняла то, что, оказывается, все делаю все равно правильно, и как бы сложные моменты есть, и они всегда были и будут. И в этих моментах просто нужно знать, для чего это я все делаю. И я делаю это, допустим, школа работает, магазин работает, а блог я делаю из-за любви к всему. В первую очередь к себе. Но тебя большинство воспринимает как, в первую очередь, как блогера. Даже сперва, когда ты появилась в соцсети, в якутском, скажем так, интернете,
очень многие тебя воспринимали как блогера, и потом только стали узнавать, что ты не рекламируешь там чужой магазин, а рекламируешь свой магазин. Да? Как ты себя больше позиционируешь, как ты чувствуешь себя там? Ты больше блогер или же все-таки предприниматель? В своем блоге я рассказываю про свою жизнь, рассказываю про предпринимательскую деятельность. И сейчас я, наверное, больше, не скажу то, что больше, а есть и предприниматель, и блогер, потому что блог — это работа для меня реально. Очень много требует, очень много времени я вкладываю туда. Вот даже элементарно писать посты, делать обзоры — это очень время энергозатратно. И как бы 50-50 могу сказать, то, что я и блогер, и предприниматель. Тоже делюсь. Ты ведешь свое дело, бизнес, да, со своим мужем и транслируешь, да, то, что бизнес вести в паре — это намного лучше, выгоднее, и вся лента, да, весь твой блог строится на позитиве, хороших новостях, отсутствии проблем. А что происходит за кадром? Ой, наверняка всем это интересно. За кадром происходит очень много всего, потому что все равно ты стараешься показать людям и позитив, и все хорошее, ты мотивируешь, вдохновляешь людей, а за этим какие-то вот все равно моменты есть. Ругань, слезы, какие-то сложные моменты, даже семейные моменты. Это я не транслирую, потому что я себе решила так, что я не буду об этом говорить. Но иногда в сторис все равно рассказываю про свои боли, про свои чувства, эмоции. Есть. В последнее время я очень раскрылась, наверное, многие заметили. Пишу про свои чувства, как я думаю, как я считаю, что изменилось, что меняется. Об этом я рассказываю. А как вы распределили роли с мужем? Муж у меня занимается больше по финансовой части. Я как владелец вдохновляю своих сотрудников. Дальше занимаюсь контентом, сама делаю закупы. И вся работа, да, которая невидимая работа, делает муж. И хочу сказать мужу, пользуясь случаем, спасибо тебе за все, за то, что ты делаешь, за то, что ты мне веришь и всегда поддерживаешь мои идеи. Огромное спасибо, очень ценю и люблю. Значит, весь твой бизнес — это твоя идея, то, что рождается в твоей голове, а муж берет и реализовывает, строит, чинит и рассчитывает финансовую составляющую. Да? Составляет план каждонедельный. Все. А давай вот это отмотаем, да, с чего все началось? Как вы решили запустить свой магазин? Там, по-моему, она делится, да, спортивная одежда, женская одежда, но больше женская одежда, и школа танцев еще ты совмещаешь. У нас сперва предпринимательская деятельность началась со школы, потому что я работала сама 2,5 года в другой студии. Потом мы созрели открыть свою студию, потому что нас очень хорошо поддержали родители. Родители говорили: куда вы не пойдете, мы за вами пойдем. Откроете свою студию, мы за вами. И эти слова очень меня вдохновили и как-то помогли открыть свое дело. Вот. Финансовая поддержка? Нет, не финансово, просто словами. А вот всю школу, весь ремонт делали сами. Я и там еще была беременная на 4-м месяце. И финансовой поддержки у нас не было. У нас был благокапитал, потому что это тоже заслуга мужа. Потому что мы умеем считать деньги и копим деньги. И у нас была маленькая сумма, около 100 тысяч. От этого мы начали. Начинали со 100 тысяч? Да, так и было, потому что мы взяли 53 квадратных метров на Каландрашвили 7. Ремонт был простой, там просто покраска, красивое лого, был ресепшн, скамейки нам сделал дядя. То есть наши друзья все очень помогали в ремонте, наши родственники, родители. Магазин мы открыли, когда была пандемия.
У нас 9 месяцев школа не работала. И тогда появилась идея открыть вот свой собственный магазин. Я тоже предложила мужу, муж сразу Когда поддержал. многие вымирали, Да. Когда все закрывались, да, когда когда все было закрывались. очень трудно, я в это время думала, вообще не надо остановиться, что-то надо придумать новое, вообще очень сильно засиделись. Вот занятия у нас шли по Zoom. Очень мало детей было. Когда у нас в школе учатся 150 детей, а в занятии Zoom было около 15. А все остальные абонементы были заморожены. Вот, и некоторые родители требовали возвраты, думали, что мы вообще закрылись. Но как-то мы 9 месяцев продержались. Потом появилась... Возвраты делали? Да, делали. Я к этому очень хорошо мы относимся, сильно не удерживаем такого, просто делаем возвраты. И сейчас в магазине также делаем, и в школе тоже также делаем. Потом идея вот открыть магазин. И у нас был капитал 200 тысяч. Это мы каждый месяц накапливали на шубу, новую шубу, которая до сих пор у меня нет. В это время как раз мы ходили по магазинам с Владиком, смотрели, и я почти выбрала свою шубу мечты, белую, такую красивую. Потом в один день я с утра встала и сказала просто: давай откроем. Шуба подождет, давай мы вместе откроем новое дело. И муж с радостью поддержал. И с этого все началось. И как? Куда вы отправились? Мы отправились. Ну, потому что я предысторию-то знаю, да, потому как на презентации я послушала твою историю и думаю, что остальным тоже будет интересно. Но вот про школу со 100 тысяч я не знала. Просто действительно в сегодняшних реалиях, чтобы открыть свое дело, сумма очень маленькая. Можно открыть от меньшей суммы, просто должна быть мотивация, желание. Самое главное. Не было вот этого страха, риска, что прогорим, потеряем? У меня никогда не было. Если вот у меня уже в голове есть то, что уже получается, я уже вижу картинку, как я продаю, как я этим все занимаюсь, и у меня никогда не было. А вдруг не получится? Таких сомнений не было почему-то. Почему такая уверенность была? До этого я делала ручные работы, украшения. Этим занималась 4 года. И там тоже очень хорошо продавались. Все же, за что ты бралась, у тебя получалось. И я никогда вот что-то начинала и закрывала. Такого не было. Я, если начинаю, то уже до конца этим занимаюсь. Например, рукоделием я занималась 4 года, целых 4 года уложила вот ребенка спать до Янушки и ночью делала украшения, а потом их продавала. Украшения вот 3 часа делаешь сережку, продаешь за 1500, 700 рублей это материалы. И как бы чистая прибыль 800 рублей плюс 3 часа ты тратишь. Я вот поняла, из-за этого вот остановилась, потому что надо уже по-другому работать. Очень много сил требовалось. Возвращаемся к Ястор, твоему магазину. Вы определили 200 тысяч, отказываемся от шубы и дальнейшие ваши шаги. В один день я с сестрой встретилась, она тоже очень горела открыть свое дело, и мы решили купить билеты и просто поехали на первый закуп. И это было так смешно. Нас сразу заметили, то, что мы новички, такие зелененькие, и начали предлагать. Они пытались нам продавать дороже. И как бы каждый... В какой момент вы поняли, что вас хотят использовать? Все равно ты ходишь по рынку и примерно оцениваешь, делаешь анализ цен и понимаешь, где сколько стоит. И каждый предприниматель, который вот продавал, да, пытался продать по цене дороже. Потом, первый закуп мы сделали, у меня было 4 мешочка, потом мы начали искать перевозку. И там мы договорились с компанией на определенную сумму, оставили все наши мешки. На завтрашний день мы должны были уже улететь в Якутск, но на следующий день нам звонят в 6 утра и говорят: мы услышали то, что у вас Иркутск, и цена, 2 раза дороже, говорят. Я в этот момент вообще, у меня внутри все горело, эмоционально. Я собралась и как бы давайте сейчас придем, будем выяснять и как-то найти компромисс. И туда ходили, но у нас был сегодня, по идее,
в перелет, но ходили, вот, разбирались, находили. Вы какие-то- рейс отменили, Нет, отложили? Нет, не отложили, потому что это 6 утра, у нас было где-то в 4. Мы успели как раз. Взяли в другой компании, оставили, договорились с ними. Ну, сложных моментов было очень много, потому что ты не знаешь, ни разу не закупалась, я даже не знала, сколько цену А поставить ты до и так этого далее. ни с кем не советовалась? Открыть магазин и так далее. Ну да, с предпринимателями, которые уже работают по этой схеме. И вообще легко ли делятся предприниматели своим опытом? Один раз я пыталась взять совет у предпринимателя, но такого, все равно как-то прямо ничего не говорят. Ты узнаешь сама, через некоторое время сама все поймешь. Пройди свой путь сама, типа такого. И у меня до сих пор, наверное, нет наставника, который бы мог сказать: Алена, сделай так, это будет правильно. До сих пор я тоже через свои ошибки работаю. До сих пор. Просто в тот момент у меня была, вот рассказывала, путь моей мамы. Я ей помогала в школе, в балетной школе, когда училась. А в выходные я закупала ей товар и отправляла в Сундары. У нее тоже магазин? У нее сейчас магазин продуктовый, и там одежда тоже есть. Но в то время, когда я училась, она продавала на дому одежду. Вот, и она всегда приходила, закупалась, я помню, у нее всегда мешки, ну, как брокером была. И как бы мне помогло, как бы примерно зная, что делала мама, я не побоялась. Знала что получается, ты в принципе росла в этой среде, видела, как это все происходит. Как это происходит, и решила уже перенять вот это все дело. Ты говорила то, что мечтала стать в детстве балериной, да, танцевать, и мечта стала исполняться. Ты была в ансамбле каком? В ансамбле «Гулун» работала. «Гулун» – один из лучших ансамблей, которые гастролируют, путешествуют, и просто нереальные артисты там работают. Да, действительно сокровище и визитная карточка Якутии. Как тебе там было и почему ты ушла из этого коллектива? А почему ты не солистка ансамбля «Гулун», имея такие здоровые амбиции, хорошие данные? Но про данные я не соглашусь, потому что когда я заканчивала балетную школу, я тоже поступила в театр, Национальный театр танца. Я там работала 1 год, и я там сразу поняла то, что я не буду солисткой. Потому что у кого данные, это сразу заметно, у кого растяжка красивая, корпус, это все уже у тебя заложено как бы в генетике. А у меня чисто якутские... В смысле комплекции? Комплекции, ага. Якутская? Ага. Так это же национальный ансамбль. Нет, там тоже, нет. У них есть свои у них есть свои критерии, свои да. требования, к которым я не подходила. Я подходила на массовку. Тоже где-то я могла станцевать, где дуэт, но двое танцуют, а где трое танцуют. Но солисткой в каком-то большом спектакле я бы не смогла станцевать. Но вот когда вот я работала в Гулуне, у меня там выпал шанс, меня хотели поставить на солистку, но у меня не получилось. Почему получилось? Потому что веры было мало в меня, и как-то там сильная конкуренция, очень сильная конкуренция, потому что все хотят быть солистками, все хотят, чтобы была главная роль у них и так далее. И как-то я пыталась, у меня вообще была мечта станцевать хоть 1 спектакль солисткой, но почему-то не получилось. Ну, тебе предложили эту партию, да? И ты говоришь, тут же веры было мало. Веры кого? Того же хореографа, который предложил тебе? А только она верила в меня и половина коллектива. А вот половина не верила, и как бы там какой-то, как можно сказать, создалась нездоровая атмосфера. Да. Кто-то верит, кому-то это не нравится, кто-то поддерживает тебя. Это сильно вот и чувствовалось. И моя мама говорила: откажись, Алена, откажись, и ты не потеряешь работу.
В это время я очень сильно верила в это и очень хотела. И как бы я не отказалась, я ходила на репетиции, пыталась, но реально у меня тоже какие-то моменты не получалось. Были эмоционально Вот что ты чувствовала на тот момент, когда половина верит, половина косится, скажем так, да, говоря простым и понятным языком, там, возможно, строят козни, там, перешептываются, да, а ты пытаешься и не дотягиваешь. Если бы я была тогда более умной, либо если я бы поступила, например, сейчас, если выпал бы мне такой шанс, я бы отказалась, зная свои... Сразу на начальном старте, когда тебе предложили? Да, зная свои физические способности и данные, я бы отказалась. Это было бы лучшим решением, и вот такой атмосферы не было бы, конкуренции. Это говорит о том, что если ты день за дня делаешь то же самое, ты все равно преуспеваешь. В случае, вот, где артист балета, это, мне кажется, возможно, да, при огромном желании, возможно. Но я там сразу поняла то, что у меня вот совсем не получается. Вот из-за этого я ушла из театра танца. А вот в Гулуне я боролась, старалась, хотела. Но после этого спектакля уже меня остановили. Как бы, Тебе попросили уйти? Попросили уйти, вот. Но этот момент тоже был такой сложный для меня период. Но в тот момент я забеременела, и у меня началась уже другая жизнь. Вот. И это меня не спасло, как бы, способствовало тому, что уже у меня начался другой период жизни. И от этого я очень благодарю, и как-то хорошо все это вышло. А на тот момент не было чувства поражения, что ты проиграла? Какие-то моменты, наверное, были, да, были. И до сих пор есть какие-то моменты. Что ты извлекла из того случая? Из того случая, если бы я сейчас, зная свои возможности, нужно уметь принимать решения. Либо отказаться, нужно уметь отказываться, либо делаешь это и до конца делаешь, например. Но ты также говорила, что постоянно на себе испытывала, была всегда в конкурентной среде. Да? Была. И там, и в школе, и везде были рядом люди, которые не давали тебе расслабляться. В театре вот сильная была конкуренция, а в школе особо не было, потому что я была сама старостой, как бы, и я особо там сильно такой конкуренции чувствовала. Наоборот, в балетной школе у нас была своя атмосфера, такая чудесная, своя балетная атмосфера, где нас все охраняют, все нас стараются, что-то мы делаем, каждый день занимаемся, достигаем чего-то. И там я была старостой, а в студенческое время была старостой везде. И как бы такого у меня не было. Вот когда в театр поступила, вот и уже началась уже взрослая жизнь такая. Сейчас ты освободилась от всего этого, да? Ты чувствуешь вот эту конкурентную среду или задышала свободно и тебе спокойно? Конкуренция была всегда, мне кажется, и будет. Где-то вот все равно, где-то нас хотят убрать. Где-то да, честно, есть такие моменты. Например, в магазине, честно скажу, у нас ножницами, допустим, Портят одежду, да, фломастером красят. Об этом я даже в своем блоге единственный раз рассказала и не показываю. Как бы хорошие такие турецкие костюмы поступили, они красиво стояли. Потом 2 таких же костюма вот заморались, просто черный маркером. Просто до этого тоже были моменты, какие-то джинсы тоже порванные, вот что-то находим. Но конкуренция есть и всегда была. Но в таких случаях мы вообще не конкурируем с конкурентами. Я отношусь вообще спокойно, ответку ничего не даю, не реагирую, свои силы, энергию на это не трачу. Это мой муж очень хорошо говорит: ой, типа, не обращай внимания. Не обращай, они отстанут. Так и делаю. И до сих пор, наверное, это же расходы. Вы не смотрите по камерам, кто ходит? По камерам, да, смотрим. Но столько людей у нас в день.
и все равно сидеть, тоже там тратить время свое, искать, кто это бы мог, физически не сможем мы это сделать. И как бы тоже на это время вообще не тратить. Хорошо, давай тогда перейдем действительно к тем людям, которые не желают добра, недоброжелателям. Ты ведешь блог, и я сама читаю, да, тоже очень многие пишут, что там стоит, да, возит из садовода, подает очень красиво и накручивает там 2-3 раза, да, можно съездить, купить и так далее. Ну, это еще самая малая часть, и очень многие тебе пишут, как ты на это реагируешь, да, и мне кажется, ты честна, об этом тоже говоришь, да, что есть магазин, есть продукция, есть ценность продукции, и как ты это подаешь, да? Вообще, как ты реагируешь, сколько поток какой идет такого негатива, скажем так, да, и портит ли тебе день вот такие сообщения? На такие сообщения я не реагирую тоже, стараюсь не сильно туда тоже свои силы не трачу, но, конечно же, обращаю внимание, потому что вот пишет про размерный ряд, про цену, либо про качество, но уже это берем на заметку и начинаем работать. Есть, да, многие сообщения, то, что у вас дорого и так далее, но у нас совсем недорого. Мы все равно делаем анализ своих конкурентов, сколько что стоит. И закупаемся не в одном, допустим, садоводе, а закупаемся уже в разных странах. Мы сильно стараемся отличаться от других магазинов. Из-за этого я днем и ночью вот сижу и мониторю, и закупаюсь уже в других брендах. Сейчас у нас появился бренд Alicia Hit. До этого у нас не было, и мы уже начинаем с этим российским брендом работать. До этого у нас были Antiga, Fileo. Вот. И как бы и там не только у нас вот один у нас есть разные поставщики, есть, соответственно, одежда более доступная и есть одежда более премиального качества. Например, вот бренд Antiga, который вот сегодня вот сижу в образе. Да, очень красивый образ. Ты ведешь блог, причем очень активно. Он у тебя растет. И на всех рилсах да, это просто активная, жизнерадостная Алена, у которой очень много энергии, заниматься детьми, мужем. Да, и ты также сказала в начале нашего разговора, то, что не все прекрасно бывает да, за кадром. Вот когда не все прекрасно, ты продолжаешь выходить, потому что есть алгоритмы, есть график работы, либо же все-таки останавливаешь на какой-то момент. На какой-то момент я могу останавливать, да, это даже хорошо, когда вот ты делаешь перерыв, и ты ничего не выкладываешь, и на следующий день вот начинаешь все сначала, да, даже это хорошо. Но когда у тебя есть обязанности, например, ты должна выложить какую-то рекламу сегодня, то насколько бы мне было плохо, да, все равно я собираю себя по кусочкам, Аллах, все равно есть моменты, которые Аллах, но собираю и выхожу, но, наверное, мои зрители, читатели это чувствуют. Мои подружки так говорят, например, когда вот выхожу такая растерянная, либо такая уставшая, и сразу пишут мои близкие: ты очень устала, тебе надо отдохнуть, а так и есть. Потому что такие моменты бывают. Как ты все это распределяешь? Да? Школа танцев, тебе надо тоже руководить. Одежда, ты же говоришь, закуп, да, и еще сама же занимаешься контентом, без конца переодеваешься, и я это прекрасно знаю. И еще и занимаешься съемками, да, это крупный план, общий план, и еще какие-то трендовые вещи, да. Это вот эти переходы бесконечные, потом монтаж, по-моему, ты сама делаешь? У меня есть помощники, я уже делегирую.
видео по контенту девочки мне очень хорошо помогают. Но То есть, поначалу ты делала все сама. вначале, да, все делала сама, тексты писала сама. То есть до делегирования этим всем занималась я и не успевала. И как бы сейчас спасение, да, то, что если хорошо у тебя не получается, либо ты сильно устаешь, ты можешь делегировать. Например, у меня есть копирайтер, который помогает. Я отправляю ей просто аудио, и она мне отправляет такой текст. Она уже понимает меня очень хорошо, давно уже, как год, наверное, работаем, да. Есть СММщик в Есторе, вот, который снимает рилсы, переодевашки и так далее. То есть работает целая команда и в Есторе, и в школе. А сколько в команде вообще и Ястора, и школы танца? Сколько человек ты, скольким людям ты дала работу? 20, около 20. Там и там по 10 человек, по 10 девушек, которые хотят работать с нами, которым нравится наш проект, ценности. И я всех своих работников очень ценю. Но сейчас очень такая большая текучка, да, в Якутске, потому что у меня тоже очень многие спрашивают, не знаешь ли ты хороших продавцов, да, потому что отдел продаж, либо отдел продаж, да, сейчас очень многие стали обращаться еще по бренд-менеджменту, хотят, чтобы люди, которые двигали этот бренд, уже выходить за рамки республики, за пределы республики. Как часто тебя покидают твои люди, с хорошими ли помыслами потом покидают? Текучка была, администраторы очень много уходят. Но в каждых проектах у меня стоят сильные управляющие. Они мне очень помогают. Допустим, в школе я уже не занимаюсь подборком персонала. Этим занимается мой управляющий. Я знаю то, что есть текучка. Например, вот мы переехали с Каландрашвили 7 на 203 микрорайон в Качели, и мы до сих пор не можем найти хороших администраторов. У нас до сих пор один администратор, например. Продавцов, консультантов, слава богу, в последнее время нет, потому что они очень хорошо знают миссию нашей компании, ценности, какие у нас цели. У всех одна цель. Как бы работает очень хорошо, но тоже до сих пор в поисках 4-го продавца-консультанта. Вот. Текучка была, когда у нас не было оргсхемы, допустим. А сейчас как-то мы выстроили систему, и слава богу, кто сейчас работает с нами, работает уже на долгосрочной основе. Но найти таких людей сложно. Вот в чем вопрос. Сейчас очень сложно стало, оказывается. Что ты для себя вот в предпринимательстве, да, что ты, возможно, посоветуешь тем, кто хочет запустить свое дело, что важно учесть, и готова ли ты быть сама ментором для молодых девушек, которые тоже хотят запустить? И ты же говоришь, свое время, тебе никто не помог, да, пройди свой путь, либо ты действительно тоже посоветуешь то же самое, пройти им свой путь. Нет, вот именно встречи живые, вот именно помочь тем, кто хочет открыть свое дело, допустим. Живые встречи для этого делаются, потому что я рассказываю про свой путь, про свой предпринимательский путь, даю советы какие-то. Я уже больше хочется людям помогать, что ли, чтобы у них... Вот вначале у нас было очень сложно, как бы, или чтобы они тоже не встречали такие сложности. Но иногда мне пишут конкретно: дай номера поставщиков. Но на такие вот я не смогу, допустим, сразу: здравствуйте, возьмите вот номера поставщиков. Нет, на такие вот, допустим, я отвечаю уже как бы отказом, да. А когда вот реально человек хочет взять консультацию, встретиться, поговорить, да, с удовольствием встречаюсь. Открыть для встреч. Открыто. Что касается блога, да, что ты подметил в инструментах, что помогает тебе и вообще блогу, да, расти быстро? Сейчас быть самим собой нужно. Просто показывать, рассказывать про свою настоящую «я». Это сейчас очень... Не то, что актуально, а просто сейчас больше хочется видеть настоящую, живую, как есть просто. Быть самим собой, показывать и рассказывать, что ты чувствуешь,
Но тем не менее ты говоришь то, что не показываешь боль, не показываешь проблемы. Но это у всех свои эти. Например, это я не показываю, а кто-то может это показать. Кому-то это допустимо, да, допустим, кто-то может это говорить, рассказывать, кому-то становится легче. Хорошо. У тебя есть своя уже медиа-история, тебя узнают на улице? Да. Да. Как родные относятся к этому? Да, потому что, насколько мне известно, ты говоришь, мама живет в Сунтарах, да, это район Республики Саха-Якутия, и вот все, что ты делаешь, все равно отражается, да, в маленьком пространстве. Мама сначала вообще не понимала, кто такой блогер, ты блогер, чем ты занимаешься, что ты снимаешь, она отказывалась. И родители мужа тоже как-то с опаской на это все видели, но смотрели. Но сейчас уже вот определенный срок, определенное время прошло, и они уже спокойно ко всему относятся. Мама вот приезжает, даже она сама типа, хочу себе примерить, либо купить, вот дает какие-то намеки, говорит свои пожелания и спокойно вот снимается. Вот недавно был пост с родителями мужа, тоже они сами мне говорили, допустим, твои читатели не говорят то, что совсем не видно нас, родителей, вот. Они сами вызвались. Они сами вызвались, допустим. Я тут поняла то, что уже можно и нужно рассказывать про родителей мужа. И потихонечку вот я знакомлю. Вот мама, как-то зовут вот так, потихо. Уже обратную сторону, да, медийности затрону. Ну, не в нашей истории, наверное, да, в России это очень часто, да, за границей медийных людей да, обязывают смотреть, да, практически быть в ответе за всю родню. Есть у тебя в твоей жизни такое, что вот она известная, популярная, показывает успешную, красивую жизнь, да? Должна всем помогать и так далее, да? Да. У нас такого нет, потому что у всех своя жизнь. У моих родителей, у родителей мужа, у моих родных, у него тоже есть брат. У всех своя личная жизнь. И никто к нам тоже не указывает, не дает замечаний и так далее. Мы живем сами своей жизнью, они сами. И это за это тоже хочу сказать спасибо. Вообще очень-очень хорошее качество. По поводу детей, ну, допустим, в блогерстве, ну, это моя личная история, да, я никогда не показываю своего ребенка, потому как считаю, что вот он отдельная личность, да, и он не должен присутствовать в блоге, да, поскольку я учитываю как бы его интересы, даже когда маленький был, я его не показывала, да. Даже в сюжетах на телевидении не использовала, да. Как ты вообще, твое отношение ко всему этому, когда дети становятся невольно частью вот этого мини-сериала? У нас особо такого не было. Даянушку мы не показывали до года. А потом, как ей исполнилось годик, мы уже стали сначала вот со смайликом, закрытое лицо, да. А почему так делают? Да, но потом ты же стала показывать. Смысл вот этих смайликов? Смысл все равно ты оберегаешь своего ребенка. До года он какой-то маленькая крошечка. Все равно ты ее очень сильно любишь, оберегаешь. Как бы ребенок есть, но я его не хочу особо афишировать. Вот такой посыл? Нет. Чтобы это был наш первый ребенок, тоже от родителей моей сильно вот так типа не снимай, не показывай. Такие советы. Я к этим советам спокойно отнеслась и прислушалась. И как бы не показывала до года. Потом с годика уже постепенно начала уже показывать, снимать танцы, растяжки какие-то уже. Это было совсем очень-очень мило, да. И как бы из-за Даянушки, точнее, многие, наверное, подписались. А сейчас, например, Даяна особо не хочет. Ей уже 6 лет, и она
нет, мама, я не хочу, либо я устала, вот такие отговорки. И сейчас я не снимаю ее, допустим. В контенте у меня очень мало Даянушки, потому что она уже выросла, она уже говорит свое мнение, и я прислушиваюсь к ее мнению. А вообще как ты это оцениваешь? Потому что это же идет общение с ребенком через телефон уже. Ну, я вот просто хочу обсудить с тобой проблему, которая лежит на поверхности. Мамы не могут качественно общаться с ребенком вне кадра. Общаются только вот прочитай стих на телефон, давай проверим, какие слова ты знаешь. Какая-то вот ярмарка тщеславия, что ребенок мой умеет, давайте покажем всему миру. Сейчас просто время такое, да, у нас практически все дети, взрослые, сидим на телефоне. И это, по идее, не есть хорошо, потому что мы сколько-то времени тратим на телефон, грубо говоря, и детям не хватает любви, внимания, да, допустим, они всем своим видом, какими-то действиями показывают это. И как родитель я стараюсь, и мы тоже с мужем стараемся знать границы. Где, вот говорит, допустим, Даянушка говорит, я не буду сниматься, и мы силой не заставляем, да, допустим, обязательно говорить, читать, да, на английский и так далее, нет. Но когда есть у ребенка желание, и мои почему-то часто снимай говорят, не знаю почему, потому что, наверное, знают то, что уже... Ну, то, что мода на блогинг тоже идет, наверное, идет на блогинг, да. И они знают то, что я снимаю, делюсь, из-за этого говорит, Даяна, типа, снимай меня, и в это время я ловлю моменты. И мне часто писали, когда вот где-то полгода назад, почему Даянушки очень мало, почему не показываешь, создай отдельную страницу. Вот я это не буду делать, допустим. Почему? Потому что я не буду на своем ребенке вот какой-то контент. Вот пусть ребенок растет в такой, как ребенок. Играя, так, пусть она будет свободна. Я ее не буду сильно вот на контенты. Монетизировать ее персону, ее личность. Пока я не хочу. И нарабатывать аудиторию. Так я не хочу. И у нее до сих пор нет страницы. Завершая наш разговор, хотелось бы спросить у тебя, да, всегда бывает так, что когда ты даешь интервью или с кем-то общаешься, остается какая-то недосказанность. Вот как ты думаешь, какой вопрос я тебе не задала, на какую тему ты бы хотела бы еще поговорить, а я у тебя не спросила? Так. Отношения с мужем, наверное, бы. Или какие-то наши семейные традиции, либо... А тебе важно, чтобы люди узнали, какие у вас отношения с мужем? Особо нет, потому что об этом тоже не рассказываю. Просто вот эту тему я не трогаю, как бы знакомство тоже не рассказывала. Я как будто оберегаю особо. Опять-таки понятие, то, что вот счастье любит тишину, по идее, но, тем не менее, я все равно показываю, делиться рассказываю. Счастьем хочется. Да, делиться счастьем хочется, почему бы нет. Делиться позитивом хочется, почему бы и нет. Вдохновлять, мотивировать хочется, почему бы и нет. Ну, давай тогда спрошу, вот, какие качества привлекают в твоем муже? Чем он отличается и почему рядом он? Давай вот так. Хороший вопрос, Инна. Он спокойный, он такой мудрый, у него всегда есть ответ, как бы, и он хороший отец. А у дочки, у отца вот хорошие отношения. То, что у тебя не было, ты хочешь, чтобы было у твоих детей, допустим. Ты росла без отца? Без отца нет, с отцом росла, но у нас не были вот такие теплые отношения. И вот вижу сейчас отношения с Даянушкой и Владикой, и это меня умиляет. И я счастлива видеть вот такие отношения. Ну, может, поэтому ты сознательно, подсознательно искала такого мужчины, который будет
хорошим отцом. Когда выбрала его, я об этом не знала. Вот постепенно вот ты узнаешь человека, и каждый день я узнаю о Владике что-то новое, допустим. И, наверное, будем каждый день учиться, становиться лучше, работать над отношениями. Это тоже отдельная большая история своя. Какие цели перед собой ты ставишь сегодня? Сейчас я хочу расшириться, хочу запустить свою линию одежды, мечтаю об этом, потому что вот конкретно отличаться. Конкретно у меня был свой стиль, узнаваемость бренда и так далее. У нас есть большая мечта масштабироваться. И примерно тоже знаем, где. Мечту переложили в план? Да. Спасибо тебе большое, Алена, за то, что приняла приглашение. Очень надеюсь, что разговор был интересен и мотивирует девушек на открытие своего дела. Хочется, чтобы действительно ты масштабировалась, чтобы твоя коллекция полюбилась, твоей аудитории и достижение всех твоих поставленных маленьких и больших целей. Это было мое первое интервью. Это было волнительно. Спасибо огромное.